27 травня продовжила свою роботу пленарне засідання 78-ї сесії Слов'янської міської ради, відкриття якого відбулось 22 травня. Нагадаємо, виконуючи обов'язки слов'янської міського голови Олег Зантов був вимушений оголосити перерву через блокування сесії активістами, які вимагали від депутатів виключити з порядку денного питання про затвердження кандидатів на два вакантних місця заступники слов'янської міського голови, а також розглянути в першу чергу питання про демонтаж пам'ятника Леніну, що значилось 57-м в переліку сесійних. Питань цього дня на пленарне засідання, згідно реєстрації, прибуло 36 народних обранців. Представників громади було значно більше. За дотриманням правопорядку в холі та по периметру сесійної зали стежили правоохоронці. Серед засобів масової інформації були навіть іноземні журналісти з Канади та Франції. Спочатку свою роботу сесія продовжила в спокійному руслі. Секретар Слов'янської міської ради Олег Зонтов знов закликав усіх учасників засідання до законності компромісу та конструктиву, нагадавши всім присутнім правила регламенту. Стаття Сімдесят регламента городського саєта депутатам міської ради та особам, запрошеним на пленарне засідання міської ради забороняється вносити та використовувати під час проведення пленарного засідання плакати, лозунги, гучномовці, інші предмети, які можуть створювати перешкоди в проведенні засідання. Депутати та запрошені зобов'язані дотримуватись дисципліни, не порушувати громадський порядок. Запрошені також повинні утримуватись від публічних проявів свого відношення до того, що відбувається на пленарному засіданні. У выпадку порушения регламента регламенту на в вказива головуча, окремие запрошенные особы, могут быть выведены из залу заседания. Еще раз надеюсь, что к этому не придется прибегать, потому что очень хочется, чтобы наше пленарное заседание прошло в атмосфере понимания. И еще раз напоминаю, окончательное решение в ходе голосования принимают депутаты городского совета. Депутати затвердили порядок денний, заслухали численні депутатські запити. Депутатські запросиваненка Володимира міраяклича на основі звернення председателю СНД вулиця Донська 11 і председателя мікрорайону хімік. Прошу вирішити следуючі питання. обізвати організацію указую услуги населенню. коммунальные по предоставлению услуг, а также операторов кабельной сети, связи, домофонов и других, заключить договора с получательным услуг. Прошу включить во второй список ремонт дороги э, по улице Донской. Депутатский запрос от Баздаренко Анатолия Григорьевича. Уважаемые коллеги депутаты городского совета, прошу принять депутатский запрос по защите чести, достоинства и деловой репутации депутата городского совета 9 созывов почетного гражданина города. 22 мая 2015 года после несостоящего после перерыва. Неизвестный мне гражданин в своем негативном выступлении по отношению к независимой, неделимой Украине сказал, что он помощник депутата Бавздаренко. Это не соответствует действительности, потому что я не знаю даже его имени. На прошлой сессии мы подавали обращение, депутатский запрос о создании бригады, по ремонту частного сектора и так далее. Мы так информировались, в каком стадии находится вопрос рассмотрения. Созданная эта ну, бригада не создана, потому что было поручено всем профильным службам проработать этот вопрос, в том числе и те, которые имеют лицензию строительную. Ну, и там выяснилось очень много нюансов, что, опять же, за госбюджет мы не можем приступать к строительству и восстановлению. Там в официальном порядке подготовлен, ну, вы можете зайти, мы можем обсудить это заново, потому что там все, все варианты предусматриваются. Так уж народные убранцы инициировали створение громадской вбиральни в центре места. Вопрос касается строительства общественного тоже. Важно, я получил отрицательный ответ, и вот теперь Арабайдер скажи, что кто-то не нужен, пускай ходит под себя. Обращался да, неоднократно по организации э, туалета городского. Вот. И на сегодняшний момент, э, там, где он находится и находился, ну вы помните, мы там на субботнике произвели уборку впервые за три года, хоть очистили его от всех этих э, куч мусора силами сотрудников исполкома. А тот ответ, почему вам дан, потому что на сегодняшний момент на площади работают э, туалеты как при э, кафе, так и э, в центре вот, э, торгов. Тут решение проблемы будет все-таки, что мы когда аккумулируем средства и приобретем биотуалеты, потому что они нам все равно нужны, хоть на предприятиях, хоть здесь. Ну, деление денег, а строительстве стационарного туалета. Торкнулись аварийного канализационного коллектора по улице Полярний. В течение месяца той боли мы не получили никакого ответа. Все-таки, если это чрезвычайная ситуация то по нашему мнению, по моему мнению, должны быть приняты какие-то экстренные меры. Пожалуйста, скажите, принято ли решение в Киеве по этой ситуации, заседала ли комиссия и вообще, что мы... На сегодняшний день имеем. Действительно, на все наши запросы получены ответы, вы можете с ними ознакомиться. Была выездная комиссия, здесь работала по коллектору. Состоялось заседание МЧС в Киеве, мы получили протокол. Значит, сейчас готовится запрос на область Администрации о выделении средств. На прошлой неделе была выездная комиссия экологическая. Значит, на первый этап полярного коллектора выделено 4 миллиона 800 это первые деньги. На права мы сейчас делаем запрос по целевых денег. В области. Эта чрезвычайная ситуация была расценена как объектова, то есть в рамках предприятия. То есть она не получила статус региональный, вот, ну, то есть локального характера, поэтому на безусловное получение денег из э, резервного фонда рассчитывать мы не можем. Намагались внести дополнение до переліку славянских дорог, где здійснюватиметься поточный ремонт. По улице Луначарского до пересечения с улицей Карамакса. По этой улице проходит весь пассажирский транспорт на дорогах. Проехать по этой улице невозможно. Второе. Параллельная улице Луначарского идет улица Караленко, в которой три полосы движения, из которых две постоянно заняты парковкой. И по одной полосе движения с трудом разъезжается транспорт, которого очень много в районе центрального района. Сам за то, чтобы все дороги в городе были отремонтированы. Но, к сожалению, мы с вами уже приняли решение в выделении 3,5 миллионов гривен на 37 дорог. И согласно тем нормативам, которые заложены по текущему ремонту, это на каждую дорогу не более 120 тысяч. И то есть в рамках вот этих денег мы сейчас работаем. И мы уже неоднократно, в том числе и в предыдущем депутатском запросе э, Иваненко, я напоминаю, что мы совместно принимали решение, что когда освоим все сейчас эти э, кошты бюджетные, то вернемся к этому вопросу и на совместном заседании профильных комиссий и всех заинтересованных депутатов определим второй, и Иваненко же озвучил в своем депутатском запросе, второй список дорог на текущий или капитальный ремонт. Такая мелочь, как установка стрелочек зеленых на светофорах, которые во многом позволили бы разрушать улицы, не загрязнять атмосферу это касается всех, кто здесь ездит по этим дорогам. Я езжу каждый день. Понимаете? И меня просто удивляет. копеечная сумма. Если исполком не в состоянии найти деньги на решение этих вопросов, обращайтесь к нам, я думаю, мы соберемся и коллективно этот вопрос закроем. У підсумку народні обранці одностайно підтримали усі депутатські запити та перейшли до розгляду сесійних питань, серед яких затвердження розмірів орендної плати за земельні ділянки на території Слов'янської міської ради, визначення виконавця послуг з вивезення побутових відходів, внесли зміни в попереднє рішення міської ради та проекти рішень про укладення договорів строкового особистого сервітуту на платне користування земельною ділянкою з фізособами підприємцями та інші. Після чого визнали такими, що втратили силу рішення про затвердження заступниками міського. Голови Миколи Дейкіна та Ярослава Сикірожа. Дійшли до питань затвердження нових кандидатур заступники Євгена Єлісова та Артема Степанченка. Представники громади, що увесь цей час спокійно спостерігали за ходом сесії, активізувалися. Уважаємо депутати, далі по боєцьки дня йдуть питання об тежні. Шановні депутати міської ради. Ми ще раз до вас звертаємося. Ми ще раз давай з великим проханням, зняти питання непрозорого і несправедливого призначення э, заступників міського голови зроблять і таким чином продовжувати далі роботу міської ради на бага міста. Ми не Pagi, Я пропозицию могу поставить на голосование, если вот да, но при условии, что мы сейчас ее будем рассматривать, условии, если вы займете места в, в зале и не будете э... перешкоджать проведение вы, заседания. Вам. Вам а, а, Види-иди, будь ласка. Я уже Серега, Пошли, сдайте, так. так, види, види иди вы, Олег, Вячеславович, Ага, пропозицию. Я сейчас оголошу, которая пропозиция иде где сгидно Олег Ильич, пропозицию, э, Значит, Михаил Константин, согласно э, законам и регламентам... Согласно законам, э, по Сейчас, подождите. Изменения в повестку дня вносятся, когда утверждается... Таня да, Повестка да. в целом. И я задал вопрос. Есть предложение до э, дополнения к повестке, не повестке не дня? Вы никто не, не знал. Не на благо. все да. И все. Я думаю, что для вас это не Вам еще место, и нам тоже. Значит, и все. Михаил Константинович, для того, чтобы вы снять можете? в данном случае с, э, вопрос повестки дня, когда она уже утверждена, вот, ну, механизмов как бы нету. В принципе, там... Тоже нету, но вы их нашли. Но давайте, мы давайте проведем не голосование, не а потом, если у вас будут а, какие-то замечания не по голосованию, вы даем свою громадянскую сведомость и припинить это голосование таким чином, припинивши глумление на я от имени э, э, депутата прошлого созыва Призываю всех. Во-первых, порядок. Во-вторых, я еще раз говорю. Сейчас возникает ситуация. Город как застойное болото. Вы э, его заработали застойное болото. Практически не. Попередние депутаты. Теперь практически депутаты. не работает собер, Потому что нет корма. Сейчас наконец собрался корм. Вроде уехали. Можно обратиться к тем депутатам, которые уже сюда никогда не придут, чтобы они сложили свои полномочия и завести новый, для того, чтобы функционировал Совет. Сейчас те люди, которые не являются ни депутатами, никогда не работали ни первыми руководителями, стараются завести здесь какой-то, я не знаю, деклар. Зачем это вам нужно? Зачем? Чтобы проявиться еще далеко до выборов. И неизвестно, они не состоятся, если не будет эскалация насилия. Вы ставите вопросы памятники рушить и так далее. Все, что создано людьми, должно быть сохранено в любом виде. Понимаете? В любом виде. места и проведем процедуру голосования. Не голосования. Ну, я акции не буду. Вы снова перешкодаете проведение сессии. Ну, Сереж, ну, не, уже да, как бы... Жару, она настолько прозора. Все сидят, у всех есть карточки для голосования. Будут голосовать. Все прозора. Кандидатуры представлены. Про вакансии. Люди, которые хотели быть и могли здесь славянская, работать и заступниками. У них... не за полгода я ни одного человека... Свои кандидатуры. Так, я продолжаю процедуру Мы вам домой голосуем. Мы не голосуем. Восемь очиститься, а я не буду спрашивать. Вы просто полюбите эти тропы. Да, не, они не полюбят. По они постельно манипулируют. Дайте промассовать, понимаете? Город не функционирует, а как вы не дадите? А вы потом снимите, а вы? Я имею право, понимаете, я здесь работаю. Я иду был оппозиционером. А вы слухайте, слухайте. слухайте. Планы Сергей, ваша вот. не план, там вот одежда. Я не товарищ. Да. Понимаете? Вы свиньи не, не товарищ. товарищ. Да. Вы, вот. вы срываете сессию, вот понимаете? Вы свиньи гуси, да. мне не товарищ. А когда вы полиции паны? Да. Я еще раз говорю, ничего вы не слышал. Мы знаем, как вы тут голосовали, будучи депутатом Минской рады. Вопрос снятия повестки дня может быть инициирован депутатом. Депутатом. Но. На блоке, когда предлагались повестку дня в по утверждении этого не произошло. Повестка дня легитимна. Мы сейчас ставим вопрос голосования кандидатура, а там уже будет решение. має право, право 2 треті голосов. Отойдіте только. Отойдіте і прові... дайте провести процедуру. Отойдіте всі. 42 Я 42. Розгляд питань порядку денного. Питання затвердженого порядку денного сесії, як правило, розглядаються у тій червоні, які вони були затверджені. Твертий пункт. Виключення питання із затвердженого порядку денного приймається радою більшістю голосів від загального складу рада. Тобто 31 голос. Під час роботи. Сесії під час роботи сесії пропозиції про зміни і порядку денного можете вноситися міським головою, секретарем ради, постійною комісією, депутатська фрукція та фракцією та групою за поданням депутата лічильна комісія ініціює процедуру перереєстрації депутатів. Під час поіменної реєстрації з'ясовується, що всі депутати на місці кворум є. Врешті-решт розпочинають процедуру голосування. І членами з комітету по посаді Єрісова Євгенія Олександровича і Стіпанченка

Задоволені таким рішенням. Більшість патріотів залишають сесійну залу. Дип продовжує розгляд решти питань порядку денного. Активісти з представником правого сектору спілкуються в холі виконкому. Сьогодні Ваші люди Ну, на відео це буде ви давайте. Давайте чому так вийшло. Це самодіяльність була без вашого наказу. Скоріше нападу. Серевсьководаєслі такою справого се Якщо таке було не умисне. Я хочу увидеть видео и посмотреть, кто это был. Просьба какая? Если есть возможность, соберитесь, пригласите, с удовольствием приеду. У нас есть положительные результаты по голосованию в 10 городских и районных организациях, где не хотели городских советов и районах, где не хотели ЛНР, ДНР голосовать, где не сносили памятники, где закрывали больницы. Если сейчас будет голосование положительно, мы не допустили закрытия всех вместе с громадой. потому что вместе вот там, двух больниц сейчас вере в Солидаре. Это вот такой вот такой результат будет. Сюда мы приехали, когда узнали, что будет голосоваться, это решение. Потому что три дня назад мы предложили подготовьте свои кандидатуры, это ваше дело, как вы туда подадите своих людей и как вы будете защищать ваших кандидатов, это ваше право и ваше дело. Пригласите, мы будем. Вы пропонували пропустить кандидатуру с Янадьева, обсудить Обсуди, если он. Если да, вас это устроит, да, надо да, было да. на видео писать, я сказал, ложите меморандум, давайте срок, это предложение. Если он не выполнен, блокируйте выгонять. выгоняйте. Да. Было? Било. Правильно, але сроків не було. Ну, так, це вже питання, це ви, не це технічно. От технічно я, я просто, іншого путі не було. Я треба просто, було тільки блокувати. Все. Я думаю, ви це розуміли, але чомусь ваші хлопці заважали нам це робити. Ну, я... І наше рішення було не пропустити я. це питання. Чомусь Воза нам, заважали, заважали, це Ні, Чому плані, нам це заважали це робити. Чому ви нам це заважали робити? Я не знаю. Ваші хлопці, я думаю, ви керівник. І ви відповідальні за ваших хлопців. Ми приїхали з одним єдиним вопросом, като інтересова доходить черга до останнього 57-го питання. Порядку денного мова йде про демонтаж монумента Іллічу. Знов Знову виникають палки дебати на сьогоднішній момент для того, щоб розрішити гардії фузі. Є законний механізм. Ми приймаємо рішення. О демонтаже цивилизованном есть э, уже разработана дорожная карта, сукс разработал, э, есть источники финансирования, подтверждены, они будут не бюджетные, он будет на сохранении, но я еще раз говорю: если будут дополнительные пожелания, определим другое место сохранения. Возможно, база, рукс или что. А сейчас пока парт культуры и отдыха, там под охраной он будет круглосуточно, и потом примем решение в дальнейшем. Даже обеспечить порядок сессии городского совета является сложным. Более того, никто хранит памятник этого Ленина не будет ни в парке, нигде. Поэтому мое предложение и дополнение к решению – это при демонтаже отдел культуры, отдел инвестиций, отдел образования поручить подготовить всю документацию и выставить данный памятник на улицу Деньги полученные с продажи данного памятника. Но, тогда, Славянска. здесь адреса фамилии, подписи. Значит, также у меня сейчас есть обращение к депутату Городского совета, руководитель микрорайонов, которые от лица жителей микрорайонов обращаются. Я могу его зачитать, это микрорайоны Северный, Славкурод, Центр 2, Черевковка, Химик, ЖД2, Лиманы, Восточный, ЖУ3, Семеновка, Центр 1, ЖД-1, Славтяжмаш, Артем и Лесной. По просьбе жителей комитета, и микрорайонов обращается к депутату городского совета о том, что он по памяти Ленина оставался на площади революции и не приносил в такое место. Так как он не представляет политических символов, он для и нас, и он для нас. Он для нас. наша молодость, наша память, наш труд, так и наши жилые дома. Конструкция дороги. Поэтому считаю, что не прислушаться к мнению жителей. Да, у нас сегодня есть закон. Также у нас есть еще зарегистрированный закон 2605 от позиционного лока и солода о том, чтобы отменить этот закон. Также у нас еще есть 6 месяцев для того, чтобы найти компромисс. Мы предлагали компромисс все-таки пойти по пути, что реконструкция больше должна пройти. Да, если мы сегодня не можем сохранить памятник, а мы не нужно его ложить, мы сможем стоять, найти возможность создать площадь не музей под открытым небом, для этого не нужны финансы, для этого нужно просто решение. Мы предлагаем найти безопасное место, где бы его можно было поставить, где бы он стоял. На сегодняшний день мы считаем, что рано еще говорить о том, что памятник должен быть демонтирован. Михайлович, к сожалению, все ваши доводы, которые во второй части, я же тоже озвучил, мы примем потом решение, но на сегодняшний момент есть уже и законные основания, и сам со... Нет, 6 месяцев, в течение которых городской совет должен принять решение, но если он не принимает, вот как сейчас, это будет рассматриваться как нарушение закона. Поэтому я и предлагаю найти компромисс. Так, дайте Михаилу Константиновичу слово. Право в тім, що Ленін, можливо, і є чиєюсь молодості, НКВД і так далі. Але питання не в цьому. Ця людина є тим, хто почав процес руйнації державності України. Це та людина, яка започаткувала перший голодомор в Україні 22 року. Це та людина, яка ідеалічно натхненником, і реалізатором. Першої колективізації, насильницької убивці, <кху> ідеологія цієї людини лягла в основу злочинно ідеології Советського Союзу, який став причиною чергових голодоморів, репресій, і десятки мільйонів, як мінімум, українців, і декілька десятки мільйонів людей з колишньої російської імперії, яка, яка перетворилася на Советський Союз, но імперії так і залишилася. Загинули внаслідок цієї ідеології. І те, що чиясь це молодість, у Чекатіла теж є молодість. І, можливо, навіть у нього є патеріки. Але Пам'ятники таким людям не ставлять. Тому, якщо у когось є бажання провокувати громаду для до демонтажу і взяти на себе територіально, ну, пані Михайлович про вас питання, то є, ви сьогодні є провокатором вантального стесня. Якщо yeah. ви хочете, то не Які пройти ви тільки що казали? А якщо ви сьогодні не голосуєте таким чином, ви і ті, хто не голосують, є провокаторами демонтажу, тому що ми вас не ми нащадки тих людей, на якими змушалися, ми ті люди, у яких є совість. И какие шкоды у этих людей, на которые скучал Вильд и его последователи, мои вазы, про Ленина, мы недавно им все равно тут стоять. И это за вами решение. каким образом из обиды? дела идти. вы за головой, чи вы шлюхой, вам решили. И вам потом, если вы помните, чтобы потом мне сказали, что мы какие-то вандалы. Спасибо. Спасибо. Все события, которые сейчас происходят в этом зале, они полностью отражают ситуацию, которая у нас в стране происходит здесь вопрос вообще стоит, а стоит ли вообще проводить выборы? Необходимо ли сегодня проводить выборы, выбирать мэра, к примеру, в будущем, через там, в октябре месяце, если, в принципе, часть громады из 20 человек может самостоятельно решать за всю остальную громаду, что и как делать? Владимир Михайлович, есть законы, в том числе и выборное законодательство. По практике будут приняты, я так надеюсь, в начале июня и на выборы мы выйдем с измененным законодательством. Сейчас тоже есть закон, который тоже надо. Может, все-таки из исполком рассмотрит и примет решение о том, что закон уже вышел. Исполковомо мы можем решить, если сессия не проголосует вопрос такой рассматривается. Ну, конечно, только там временные рамки за 6 месяцев. Я почему то призываю, что это точно вас депутатов именно принять законное разумное решение. Зачем нам, нам не так? Этот памятник был сделан по индивидуальному заказу города Славянска. этого второго такого памятника в мире не существует. Следующий момент, минутку, я хочу, чтобы меня дослушали. Пожалуйста, заслушайте. Значит, я хочу напомнить всем вам. Был архитектор в городе у нас, сегодня еще жив, Эмма Дмитриевна Яблочарская, которая делала проект реконструкции этой площади нашей, и которая заняла третье место в Советском Союзе по своей архитектуре. То есть, этот памятник делался проект его монтажа, его монтировали в несколько предприятий города, и задавали специальные, специальные для того, чтобы его не нарушить. Я не согласен с тем, что мы должны его где-то в городе и поставить, и у него будет точно такая же хуже только будет, чем у нас здесь. Поэтому я официально хочу сказать, я лично за свои собственные деньги. Буду участвовать, или вернее сделаю, демонтаж памятник. Перед голосованием еще раз напоминаю депутатам, очень ответственный шаг на сегодняшний момент, вот эти полгода, когда было достаточно сильное противостояние у нас в обществе, мы сумели сохранить... При всей полярности толерантность, в том числе в центре города, ну, на сегодняшний момент. На сегодняшний момент есть законный путь, это толерантность и корректность взаимоотношений продолжить. Поэтому голосуем. Есть предложение данный проект решения принять в целом. Кто за, прошу голосовать. Считаем внимательно. 18 за. Да нет, подождите, я уже 23 насчитал. Еще, еще раз. Еще раз давай, давай. Кто за? Прошу голосовать и кто, держим. Вот кто за? Кто за в целом принять? Один, раз, два. два, кто против? Считаем. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Подоробили. Так. Восемь, восемь. Кто? Подождите, я хочу завершить голосование. Кто воздержался? Один, два, три, четыре, пять, шесть. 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 Не шесть, получается. Тридцать семь должно быть. Кто не, кто, кто не голосовал? Если сейчас не объявится человек, кто не голосовал, я поставлю на переголосование. В связи с ним, ну. Нету. Значит, что-то не посчитали. Тогда в связи с тем, что возникло недоразумение или недопонимание кем-то из депутатов и не сходится общее количество голосов, я ставлю на переголосование. Кто за, прошу голосовать. У підсумку питання переголосовували тричі. Свої голоси за демонтаж пам'ятника віддали 22 народних обранця. Проти виступили 8 депутатів і 5 утрималися. Рішення виявилося неухваленим. Так, результати голосування були вже об'явлені. Якщо хто не услышав, підійдіть в протоколі. Об'являю восьму сесію городського сесію соєту. Закритий. Спасибо всім за роботу.